І я також пояснюю, в мене до цього є насправді багато запитань. Максим з Сімферополя є лівим активістом, який приєднався до батальйону Айдар, який багато в нас вважає, що в нас батальйони є такими націоналістичними, патріотичними. В принципі, в Україні ніхто толком не розуміє, що значить лівий активіст, угу. якщо чесно. Тобто є якісь такі уявлення про і розкажи, будь ласка, все-таки, і ми знаємо, що ти там в тебе є певні погляди, які можливо суперечать. Чи не іншим, як как ты вообще до цього этому батальону, як как ты живешь, как левый активист так в батальоне, где национализм имеет определенное значение. После оккупации Крыма я переехал в Львов, потому что оставаться в Крыму тем даже левым активистам, которые поддерживали Майдан, было невозможно. Был арестован мой близкий друг Саша Кольченко, которого обвинили в терроризме и, что самое нелевое, в причастности к правому сектору. Человек, который всю жизнь был убежденным антифашистом, да, очень много зубов потерял в схватках с уличными радикалами из правых. Он оказался вот, э, в Лефортово по обвинению в терроризме да, там, на, на деньги правого сектора. Да. И я понял, что оставаться в Крыму нельзя. Я переехал во Львов, где, где примкнул движение автономное сопротивление, организация, по сути, западноукраинских левых, старался как-то проявлять себя в западноукраинской социальной жизни. Но я понял, что меня мучает совесть, что когда льется кровь за нашу страну на востоке, да, когда наша революция, да, которую мы совершили зимой, подвергается риску быть растоптанной, да, втоптанной в грязь стороны могучего имперского государства на Востоке, которое не может себе позволить э, дать свободу не только своим гражданам, но и э, людям, живущим в сопредельных государствах. Я понял, что нужно идти воевать. И совершенно не жалею об этом. Ну и насчет Айдара есть очень много мифов. Один из них связан с тем, что там сплошь националисты, это неправда. Там люди, скорее, общедемократических взглядов. Есть, конечно, и правые, есть левые, но война — это ситуация однозначного раскола, да, то есть есть мы, есть враги, все остальное не важно. Поэтому я чувствую себя комфортно. Мои братья прикрывают мне спину, я прикрываю им, и мы спокойно делимся мнениями на все вопросы общественной жизни. То есть, как бы, если потребуется, мы можем говорить о чем угодно. Я стараюсь артикулировать те вещи, которые мне кажутся правильными, вещи левые, да, там. Що це? Ти розумієш, що в нас ти прекрасно розумієш українське суспільство, де там лівий дискурс це якісь комуністи, щось таке пострадянське. Yeah. Тому я тебе краще попрошу розказувати, бо берете під більш коректніше? От питання там пам'ятаю, ще під час майдану було таке: типу, а що роблять українські лігві? Там праві, видно, правий сектор вийшли на Грушевського, там пішли воювати, створили свої батальйони. А що ви робите? Тільки критикуєте там націоналістів. Нет, ну, в принципе, правое движение, правый дискурс всегда был сильнее в Украине. Это связано с историей нашей страны, с распадом Советского Союза, с очень болезненным как бы, переживанием вот этого советского опыта здесь у нас в стране. Поэтому правый дискурс был сильнее всегда. Да, как бы, но опять-таки есть очень разные правые, очень разные левые. Да. Те правые, которые в авангарде протеста шли против Беркута на Грушевского, достойное уважения, по-моему. Они выразили наиболее радикальные чаяния народных масс. Левые тоже были на Майдане и на Майданах. Да, Ночь гнева в Львове связана с деятельностью тамошних левых не меньше, чем правых, например. В Крыму левые очень активно участвовали в Майдане. И для меня Майдан сам был левым, как опыт коллективной самоорганизации людей, как опыт прямой демократии, не опосредованной интересами политиков или бизнеса. То есть, это вот э, та модель общества, которая в будущем станет э, доминирующей. Прямая самоорганизация, прямое самоуправление масс. Если форма Майдана обретет почву в самых разных сферах общественной жизни, то это и будет воплощением левого проекта. Зачем нам иерархии? Зачем нам прибыль как центральная цель общества? По-моему, цель общества должна быть выражение интереса всех его членов. И Майдан — это та форма, которую история выработала именно у нас в стране, что, конечно, очень лестно, по-моему.